Привет, ребят, с вами я, Андрей. Сегодня будем играть в патч каким-то челом с рандомным игроком. И мы сегодня загрузились вот этим челом. Вот что он тут построил нам. Только что-то забылся и сразу не снял это. Ой, сори. Я тут выкинул. Я что-то забыл что-то снять. Ну, мы сейчас будем снимать и вызывать имба. Заходите очень скоро патч такой. И мы в этом патче делаем. Мы собираемся очень много алмазов. Опа. Ой-ой-ой, какой он горит. Видите, тут вот это что-то. Я получил 159 на чепус, это пацаны. 55 алмаз. Я помню, я на эти ивенты ходил только один раз. Это второй раз, как я это делаю. В предыдущем обновлении, когда был метеорит, я там помню был тоже. Смотрю, садюночку здесь. Ты что, ну? Ой, ты что? Я пошел. Посмотри, ничего нет интересного. Ничего нет интересного. Вот чего нет, ничего нет. Надо появиться. Ой, мы с ним безумно. Упс, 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 упс. У него звонит. Я помню, когда он... Всего-то один раз будет. Так. Что делать? Чуть-чуть ты скачал. Ну, твои не надо. Дымка. Хоть и надо дымка. Он футбольный мяч украл. Сколько? Сколько? А, точно удалось.
Я просто боялась. Он там куда бегает. Слушай, что ты сказал? Откуда столько? Я добавил. Адский мясо! Я буду. Есть такой. Ой, есть такой. Ой, как лагает. А, ты чтобы включить мог. Злой оказался. Злой. Пошел в жопу, я пошел. Я пошел. Нет, я не успел. Не успел. Там был, это был рубиновый сундук, а он был... Нам он не пригодится, мы без... Сами. И он был не так. Пину насчет... Я все равно не... Пацаны, это понимаете? Я ищу кролика, я хочу путь. Он злой слишком. Я тоже класс.
сейчас я приучу себе кролика, понимаете? Я буду есть, это я... Он приучился. Не буду, я мочу. Переходим. У меня два любимчика. Можно было как получить волка. Сейчас я... Стейк. Мы тебе убивать его всех.
этот волк. Скорее придется этого волка грабить. Но ради волка приучено. Он чувствует. Блин, я иду здесь сама. А Тимон, когда придет, я помогу. Извини. Я уже увидела. Сейчас пропущу, когда я воскресусь. Я не остановил. После раз, когда я играл, у меня рубинов 2 было. Мне не ачу. Я киборг! Не, я что-то заигран не хочу. Что я за алмазами пой? Презервативах.
чего у меня стоит, конечно. Да, пацаны. Не дождался. Не дождался. Я надавил. Забей, еще. Где мой бин забил? Так и надеюсь. Не надо волку. Да вообще не говорит на маку. Он там волку.
полянка. Легла по-хорошему, все. Андрюш, что гуляем, Чё? чистим, кота вываливаем. Подожди. Чего? Вау, одеяло. Ну. А. Нет, звук умирает, умер. Вот, почесал. Мама! Мама! Ладно, сейчас сниму вторую часть.